Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйте зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні мова піде про одеську говірку. Її важко сплутати з будь-якою іншою говіркою якогось регіону України. Одеська говірка, начинена мовами всього світу, приготовлена по-грецьки з польським соусом. Одеська говірка з'явилася в першій третині 19-го сторіччя, коли на мову Одеси великого торгівельного порту міжнародного значення вплинули особливості французької, грецької, італійської, польської, російської, української мови. Протягом 19-го сторіччя суттєвого впливу мова Одеси зазнала від ідішу у зв'язку із зростанням єврейського населення міста. У 20 сторіччі завдяки страді, ЗМІ, специфічна одеська говірка та місцеві вислови стали широко відомими за межами Одеси. Ось деякі з них мовою оригіналу. Абрам, ти щасливий! А що делать? Я маю вам кое що сказати. Ой, не треба мене уговаривать, я і так соглашусь. Що ви скажете за эту рибу? Ні. это таки не фонтан. Стал заносчивый, как гаишник с престижного перекрестка. Я вас поважаю, хотя уже забыл за что. Ой, мне все равно, лишь бы да. Что так плохо живется, только в одной руке сумка? Вы что, с мозгами поссорились? Ну так вы будете покупать или мне забыть вас навсегда? Только в Одессе можно почути фразу «сделать базар». Это означает «скупиться на рынке». Сейчас я сделаю вам скандал, и вам будет весело. Объява беля Одесского подъезда. Уважаемые жильцы, имейте совесть, выкидайте мусор в соседний двор. Не расчесывай мне нервы. Иди к Бениной маме. Не лечите меня. Не морочите мне голову. Да не надо мне делать нервы, их есть кому портить. Ой, я вас умоляю, я дико извиняюсь. Я не хочу вас расстраивать, но у меня все хорошо. Чтоб вы сдохли, вы мне нравитесь. Вы что, спешите скорее, чем я? Не делай мне беременную голову. Мне так и стыдно ходить с вами по одной Одессе. Я готов послушать за вашу просьбу. Я личность творческая. Хочу творю, хочу вытворяю. Чтоб я вас так забыл, как я вас помню. Чтоб вы так жили, как прибедняетесь. Да что вы уже такое знаете, чего я вам еще не рассказал? Лифт вниз не поднимает. Ты мне не щас, а зараз. На шару и уксус сладкий. Бабушка, мне скучно. Сейчас я сделаю тебе скандал и будет весело. Что ты делаешь на меня такую лимонную морду? Ну и на останок. Тільки в Одессе можно почути. Купить булочку со смаком, Пришить воротник со смехом, Посидеть на балконе со скотом. Замесь слова «знову» в Одессе кажут «обратно». Обратно дождь пошел, Обратно покойника понесли, Сонька обратно родила. І що вам сказати, так і да, так в Одесі говорять, сам когда-то так говорив. Вам сподобалось? Було смішно? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.